В Симферопольском аэропорту заблокирован народный депутат Украины Олег Лешко. На данный момент пообщаться с ним не удалось. Так называемые дружинники заблокировали вход. Это журналисты, наоборот

so yes. get что у них спрашивают? да? Ребят, вы не комментируете, да? Нет, послушать? Послушать. Нет без комментариев. Приняты, а на каких основаниях Если тоже не комментируете? Заявите об этом в пункте регистрации. Представьте, я посмотрю. Алиса, находящихся вокруг вас, действия которых вы заработали. Андрей Лозовой, заместитель лидера Радикальной партии Олега Лешко. Сегодня Олег Лешко, как государственный деятель, как кандидат в президенты, приехал, прилетел в Крым э, с группой единомышленников, в том числе я имею эту честь. Мы прилетели вышли с аэропорта, группа людей, которые называются самообороны Крыма, заблокировали нас, не выпускают. Вначале держали на улице, потом попросили зайти в вип-зал э, аэропорта Симферополь. Сейчас Олег Лешко там, его не выпускают, его заблокировали там. Называет... Э, говорят, э, говорят, э, вроде бы, как бы им дали указание о том, что Ляшка не выпускают, что он персона Нонграда в Крыму. Э, мы сейчас очень волнуемся, как и вся страна, как и э, миллионы людей, которые поддерживают позицию Олега Ляшко, борца за справедливость, за то, чтобы его не похитили, за состояние его здоровья. Сейчас он полностью заблокирован. Это чудо, что я квалифицировался и имею возможность с вами общаться. У нас нет информации, кто им дал эту команду. Возможно, Константинов, возможно, Аксена, возможно, другие лидеры сепаратистов. Олег Лешко сегодня прилетел с миром. Щоб показати, що Україна єдина, показати своє уваження, всім проживаючим в Криму, і українцям, і до кримсько татарському народу, і сьогодні я хотів виступити на мітинги кримських татар. Болі того, найголовніше, е провідати наших бойців, в воєнних, в українських військових частях, підняти бойовий дух. і... пожать руку тем, кто сегодня э, делает все, чтобы сохранить нашу независимость, делает все, чтобы Украина осталась независимым целостным территориальным государством. То... И, и еще согласовываем план действий. Есть, пока ждете, да? Пока ждем, да. Пока ждем, пробуем найти какую-то возможность, чтобы разблокировать Олега Лешкова. переговоры с, с... с... Да, они отказываются. Отказывается, отказывается категорически, договоры? да. Нет, отказывается категорически выписать. Или они говорят, что у них есть указания. То, он, ну, толком никак не Пока нет никакой, как только будет на связи. Э... Если не выпустят, что обратно вы хотите, Возможно. Еще рано об этом. Но Олег это... Лешко очень хотел бы сегодня и в ближайшее время встретиться с крымчанами, поддержать их, поддержать единство Украины. И приехал сюда с миром через интернет через из Есть организма. уже, есть, есть там да, мы сделали. У него на Фейсбуке. Олег Лешко. То, да. Только уже только сразу же уже кресло